Всем привет! Сегодня у нас на обзоре топовое массажное кресло бренда Fujima, модель Master C. Это не просто кресло, а настоящий домашний массажный салон с японскими технологиями и искусственным интеллектом. Особенно хорошо заходит тем, кто ведет сидячий образ жизни. Оно помогает снять зажимы в спине и шее, улучшает осанку и просто дает телу отдохнуть после долгого дня за компьютером. Также отлично подходит для восстановления после тренировок, усиливает кровообращение, помогает быстрее выводить молочную кислоту из мышц и ускоряет восстановление. Многие отмечают, что после регулярных сеансов заметно повышается качество сна, засыпаешь легче и спишь глубже. Давайте по порядку разберем весь его функционал. Начнем с самого интересного – умной диагностики. Перед тем, как начать массаж, Master C проводит интеллектуальное сканирование тела. Оно измеряет ваш пульс, уровень кислорода в крови и индекс усталости и стресса. Кресло само подбирает ту программу массажа, которая нужна вашему организму прямо сейчас. Внутри установлена SL-образная каретка, которая повторяет изгибы позвоночника от шеи до самого бедра. Это гибкий массажный трек V-Flex. Он может раскладываться почти до горизонтального положения в 170 градусов. Благодаря этому кресло делает полноценную растяжку всего тела. Получается настоящий эффект тайского массажа. Но главное в кресле Master C – это два массажных механизма, которые работают синхронно. Двойной 4D механизм работает буквально как массаж в 4 руки. Максимально реалистично копирует движения пары профессиональных массажистов. Такая технология глубоко прорабатывает мышцы и фасции. 52 воздушные подушки охватывают одновременно плечи, руки, бедра, икры и стопы. Особенный упор сделан на массаж ног, 8 воздушных камер плюс 4 барабана. Глубокий растирающий массаж икр, который снимает отеки и улучшает питание мышц. А также есть роликовая рефлексотерапия для стоп. Прогрев здесь необычный, а графеновый. Графен греет спину и ноги в 20 раз эффективнее обычных нагревателей. Получается эффект стоун-терапии. Тепло глубокое и очень равномерное. Теперь поговорим про мозги данного кресла. Здесь стоит интеллектуальная система нового поколения от компании Agava с интеллектуальным трекером усталости Overseer. Система сама изучает ваше состояние. Сенсор установлен в левом подлокотнике. Он анализирует самочувствие и показывает зоны напряжения. 16 готовых автопрограмм, такие как женский массаж. Это особенный массаж, разработанный с учетом анатомических особенностей, плотности мышц и чувствительности женского тела. А управлять можно голосом. В вашем арсенале 56 голосовых команд на русском языке. Просто говоришь «включить кресло» и начать массаж, и все запускается. Управление стало еще удобнее благодаря цветному сенсору LED-дисплея с полностью русским меню и панели быстрых кнопок Fast Control прямо в подлокотнике. Можно быстро включить кресло, выбрать режим и настроить угол наклона. А вот еще приятные фишки. Подставка для ног выдвигается на 18 см вперед. Легко подстраивается под разный рост от 152 см до 2 метров. Встроенный генератор отрицательных ионов очищает воздух вокруг от пыли, бактерий и запахов. Беспроводная зарядка телефона прямо в подлокотнике с противоскользящей поверхностью. Дизайн у кресла футуристический. Выглядит дорого и стильно. Доступно в 3 цветах – серо-бежевый, шампань и коричневый. И важный момент – расширенная гарантия 5 лет. В общем, это кресло закрывает абсолютно все потребности. Глубокий массаж, растяжка, прогрев, уход за ногами, умная адаптация под тебя и куча удобств. Если хотите почувствовать настоящий профессиональный массаж дома каждый день, Master C определенно стоит вашего внимания.